Ребята, муж попросил вязать ему новую зимнюю шапку. Так как прошлогоднюю шапку он совсем износил ее. Когда он мне говорил, из какие цвета шапку вязать, я очень сомневалась. Я ему показывала все цвета пряжи, которые у меня есть в наличии, и он сам выбирал. Потом я начала приступать к работе. Шапка получилась суперская, только я очень сомневаюсь, что муж будет носить такую шапку. Ну что ж, сейчас посмотрим реакцию мужа на новую шапочку. Та-да-дам! То, что надо, злодей заулыбался новой шапкой, очень восхищался. Я фотографирую злой, и что-то там,